эмоции после матча что, ну что хочу сказать, мы сегодня не справились в защите полностью на всех позициях и даже не знаю, что здесь сказать. Расстроены? Да, расстроены, сильно ничего не получилось сегодня, закончили очень плохо этот год. Ну, хочу сказать спасибо болельщикам, что приехали поболеть за нас.

я рад, что мы сыграли хорошо в защите и хорошо владели мячом. Thanks. Good game. Uh, мы понимали, что как бы, ситуация у нас непростая, потому что мы подряд проиграли несколько игр. И, uh, и конечно, это... Была как бы, заключительная игра этого, этого года, и тем более дома. И видно было, что команда хотела показать, что, что это не, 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 как бы, не закономерно, что мы проиграли несколько игр подряд, но что мы можем играть лучше. Настрой, и отдача была нужна на нужном уровне, как и должно быть на каждой игре, да, особенно дома. И очень хорошо начали игру, но как бы химик Южный старался ломать ром этот ритм и агрессивные защиты, форм, формы агрессивной защиты как бы давал нам противостояние, да. Но мы были как бы в хорошем ритме сами и как бы довели, довели игру до победы, да. Хочу, пользуясь моментом, да, хочу поздравить всех, всех вообще баскетболистов да людей из баскетбола Укра Украины с новым годом и особенно конечно наших зрителей да клубы с новым годом и, и и как бы будем стараться в новом году до да, 2013 радовать радовать вас еще лучшим баскетболем, большим победам да и как бы желаем всем здоровья успехов Спасибо.